3, дальше сюда 4, вот так вот. После этого какой-то пошел у вас разворот, у Света у тебя немножко движение куда-то вот сюда в диагональ. Это первые кадры репетиции спектакля «Синяя птица». К работе на сцене здесь приступили буквально на днях. А еще раньше началось создание кукол для постановки. В нашем спектакле задействовано много разных систем кукол. И габитные, например, то есть такой более традиционный театр кукол, это такое больше тяготеет к театру образцовой, всем известному. Вот. Но далее, так как это сказка про Тильтиля-Метиля, о поиске счастья, далее дети погружаются в свою фантазию, и поэтому дальнейшие декорации уже не такие классические, как обычно. Они плоские, как будто нарисованы акварелью. Плоский акварельный мир – это одна из изюминок спектакля. По замыслу режиссера-постановщика Никиты Шмидько это передаст воображаемый мир детьми. Герои спектакля погрузят в него юных зрителей, путешествуя по различным мирам. Еще одним украшением постановки будет видеопроекция. Хотелось бы, чтобы это было максимально волшебно, поэтому мы привлекли в работу человека, который делает нам видеоряд, и весь спектакль будет проходить с видеорядом. Это будет интерактивный задник, на котором будут меняться, поскольку дети путешествуют по различным мирам, и будут меняться различные миры. То есть это должно быть максимально красиво, красочно, волшебно, и поэтому там всегда меняется то лес, то дворец ночи, то еще что-то. И, соответственно, поскольку сцена довольно большая, то здесь будут большие декорации различные. Переговоры по постановке спектакля «Синяя птица» велись еще 2 года назад. Премьера спектакля была запланирована на весну этого года, но из-за пандемии и коронавируса ее пришлось перенести на осень. Выбрали сложный материал, философская сказка. Пьеса «Синяя птица» была в свое время написана по заказу Станиславского. В 2018 году спектаклю «Синяя птица» исполнилось 100 лет. То есть спектакль имеет свою интересную историю. Его неоднократно ставили и музыкальные, и драматические театры, и, несомненно, конечно же, театры кукол. В этом спектакле очень много предметов. Материальная часть богатейшая. Все постановки петербургского режиссера Никиты Шмидько, говорит Татьяна Ткачева, очень любит тагильский зритель. На его спектаклях постоянно аншлаг. В Нижнем Тагиле он поставил такие спектакли, как «Сказки бабушки зимы», «Пока звучат их голоса» в «Стране дорожных знаков». Премьера «Синей птицы» запланирована на осень. Ее покажут, как только снимут ограничения по коронавирусу.